Группа женщин из Белоруссии прислала нам письмо, в котором просит показать в нашей передаче их землячку, певицу Ларису Трухину. Дорогие женщины, мы выполняем вашу просьбу. Лариса Трухина родилась на Алтае, но с 7 до 16 лет жила в Белоруссии, в селах Булавки и Шалыпы Гомельской области. Территориально эти селы настолько слились, что составляют единое целое. Там очень крепки народные традиции и высокая культура народного пения. Там Лариса и приобщилась к народной песне. Она рассказывает, что до сих пор у нее стоят перед глазами бронзовые от загара лица деревенских женщин, которые с такой глубиной и самозабвенностью исполняют народную песню, что, кажется, делают самое важное и самое нужное для своей души дело. У Ларисы открылся большой, красивый голос, и односельчане снарядили ее в Москву учиться. Она кончила музыкальное училище имени Ипполита Иванова, а затем народное отделение сольного пения Института имени Гнесиных. Во время учебы в училище Лариса испытала ряд различных влияний, но именно народные песни и народная манера пения оказались ближе всего ее душе, и она определилась именно в этом направлении. Лариса Трухина исполнит русскую народную песню «У вдовы дочь хорошая». Это песня о трудной судьбе русской женщины в прошлом. Ох, как у вдовы дочь хорошая была, хорошая, красивая, краще всех. Ох, хорошая, красивая, краще всех. Ох, через славу девка замуж не пошла, а хоть вышла за старого старика, ох, не пускает стар на улицу гулять, а хоть пустит сам в окошечко глядит. Ох, буду ль я да своим прежним говорить. Ох, простояла своим прежним часочек, ох, проливала слезы горькие в платочек. Ох, разлетитесь горькие слезы по лугам. Ох, расплетитесь русые косы по плечам. Ох, не вернуться мне в одевушки назад. Пожалуй, лучше всего раскрывается Лариса в песнях шуточных, плясовых, веселых, с присказками, наговорами, которые ей удаются.
Сейчас она исполнит две песни из свадебного обряда. Нужно сказать, что свадебный обряд – это целое огромное драматическое действие, которое заканчивалось, собственно, свадьбой, веселым свадебным пиром. Здесь было много таких комических персонажей, как сваха, там, дружки, они, которые всячески обыгрывались, им там пели песни шуточные, корительные. Вот такие две песни, «Корительную жениху» и «Дружки», испоет Лариса. Сон идук и медной, жених бедный, дай выкуп, сон идук и золотой, жених молодой, дай выкуп, зипун синий, жених красивый, дай выкуп. Жених смелой, кафтан серый, дай выкуп. В хате душно, в семье дружно, дай выкуп. Да не быть было дружком, не быть было дружком, а быть пастушочком, а быть пастушочком. Да взять и было пугу, да взять и было пугу, выгонять свиней слугу. У нашего дружки на губах кисель киснет. На губах кисель киснет, на губах кисель киснет, на дружке зипун виснет. Девки дружку били, под клеть положили. Вставай, вставай, дружка, вставай, не ленися, пряником откупися.